для глобальной перемоги, как бы за двух матчей? Здравствуйте. Хочу в первую очередь поздравить с Черкаса с победой, с проходом дальше. Что не хватило, это сегодня мало было передачи результативных. Проиграли подбор, не ставили спину. Одного желания мало, чтобы победить. Поэтому и проиграли. Не хватило этого, думаю. По сути, сегодня было уже третье протестоение за 9 дней против Черкасских малов. Как можно характеризовать вообще э, э, это протестоение Черкасских малов в ОБКК? Ну, оно всегда интересное было, как бы, как дерби, можно сказать, рядом города находятся, поэтому всегда интересно. Ира с черкасами ну. Доброе Присоединяюсь к Максиму и хочу поздравить команду, руководство, тренерский штаб и, конечно же, болельщиков с выходом в следующий, в следующий этап. И желаю, чтобы там показали достойный баскетбол и могли пойти чем, чем выше, тем лучше. По отношению к сегодняшней игре, да, действительно, мы уже поднадоели, наверное, раз за последнее время друг другу. Три игры подряд за какую-то неделю, там, да, плюс еще предсезонку сыграли, то есть мы знаем сильные и слабые стороны друг друга. Сегодня больше воспользовались, наверное, Черкаса нашими недочетами, недоработками, но я не огорчаюсь. Впереди сложные, сложные игры, сложные, сложное время. Там, да, у нас достаточно много игр дальше. И сегодня ребята, те, кто мало играли, и они получили свой шанс, они Многое сделали для, для победы. Ну, в общем, не хватило э, самой малости, наверное. Э, желание было, но это желание било через край. и Мы э, в элементарных вещах э, путались сами сами в себе. Э, это именно по защите. По нападению претензий нету. То, что нас мало результативных передач, мы просто свое не забили. И в самом начале отвратительная игра. Легкие мячи из-под кольца мы не забили это, это непростительно в каком бы состоянии И какая бы степень усталости Или чего-то там было Это непозволительно Игроки должны всегда быть сконцентрированы На э, завершении атаки Или же на продолжении атаки Как бы там ни было Но мы упустили свое Но будем идти дальше да, и вам удачи дальше. Спасибо большое. На результаты сегодняшнего дня. Андрей, на тебя. По сегодняшний ну, сегодня была сложная игра, вы, наверное, видели, да, потому что обе команды, ну, как мы, так и Киев, предпочитают больше играть в нападении, поэтому было сложно, и нам нужно было сегодня победить. Как говорится, кровь из носа, потому что мы две игры проиграли в чемпионате и в кубке. Дома мы не могли при своих болельщиках опозориться. Мы сегодня сражались. поэтому сегодня выиграли. Сегодня черкасский Маупер разом с ним продолжился. И сезон начался с Уже наступный этап Кубка Украины групповый. Твое ваше мнение, насколько вы задоволены, в принципе, этим? Уже, естественно, сегодня была не пустая перемога, а перемога за победу. Ну да, мы довольны, конечно, нам нужно было выиграть, мы хотим побороться. Мы не выходили проигрывать, чтобы Киев вышел дальше, нам надо играть. Мы довольны сегодняшней победой, конечно. А, ну еще одно питание, буквально через пару дней вам снова играть в Черкас, В цього разу в Суперлизе против Кривбас Баскета, вот твоё бачение, насколько короткий визу, чтобы подновиться, да, в неделю играли сегодня и снова-таки пятый пятницу матч. Ну, да, действительно, как бы сложно играть через день, потом а через два. Но мы профессионалы, мы любим играть и мы хотим мы играть. Поэтому доктор сделает все возможное, чтобы мы восстановились к игре. Спасибо. Спасибо. Странно слышать от игрока, может, он с нами не тренируется, когда он говорит, что мы предпочитаем играть нападением. Потому что на самом деле мы стараемся играть защитой и а нападением. Просто не всегда получается. И у него в том числе. И по поводу его восстановления, конечно, 20 минут от этого на площадке. Это большое время. ему нужно, конечно, восстановиться. Это так, короткий комментарий. По поводу игры. Хочу поздравить свою команду. Безусловно и однозначно команда Киев имела психологический перевес над нами именно потому, что выиграли две игры. И если вы можете в это поверить, но ну, в, в глазах отдельных людей, даже лидеров команды, я видел неуверенность, еще до игры в каких-то своих действиях задавали вопросы, на которые другой, в другой момент никто бы не спросил бы. И эти неуверенные действия потом в итоге и отразились на игре. Вот. Слава Богу, что потом разыгрались и более-менее играли нормально. В принципе, мы контролировали всю игру. И, и главное, что мы хорошо боролись и за подбор, и сделали меньше потерь. То есть сегодня... То, что я говорил и в Киеве, что главное желание, сегодня желание у нас было больше выиграть. Мы выиграли эту игру, вот и все. Ну и питание по Крылбасу. Знову через пару дней играть в Суперлизии. График довольно-таки щедрый. За тиждень, меньше, чем за тиждень, да, за пять дней фактически три матча. Ваше обращение, сколько, ну, важкий матч будет для вас в физическом плане? Я вам скажу, что не мы же одни находимся в такой ситуации. Кривой Жирок тоже играет завтра, по-моему, с Одессой в Одессе. То есть и они в таком положении, мы в таком положении. Не надо здесь никаких мне быть. У нас истерик по этому поводу нет. Мы нормально готовимся. Мы нормально проходили предсезонную подготовку. Поэтому э, игрокам не нужно плакать. Нужно выходить и трудиться. Никто не сказал, что деньги даются легко и победы даются легко. Я им сегодня в перерыве сказал, что это мозги и ваше старание в защите. Это работа, тяжелая работа, это нелегко. Поэтому пусть терпят и не плачут. Это самое главное. Ну, еще одно питание, стосовно задания в Кубок Украины, новый турнир для Черкас, да, в этом сезоне, это первый матч был, какое задание Черкас в Я не знаю, я за сколько здесь восьмой год работаю, я ни разу не слышал, чтобы у нас было задание поучаствовать в соревнованиях. Ни разу такого не было. И даже если мне в начале сезона говорили, что ну, может, как получится, там, как все, то потом задания у нас растут до тех, которые нужно выполнять. А выполнять нужно очень простые задания. Нужно выиграть Кубок Украины и Чемпионат Суперли. Вот и все. У нас других заданий нет, и мы будем стараться выигрывать каждую игру для того, чтобы добиться поставленной задачи. Иначе, если нет таких заданий, нет смысла заниматься вообще баскетболом. Или в принципе спортом. Спорт он, он, он стоит, спортом занимается для того, чтобы добиваться результата.